Так. Возлюбленные Господом, братья и сестры, приветствуем вас любовью Господа нашего Иисуса Христа. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любовь Бога Отца и общение Святого Духа со всеми нами. Аминь. Мы сегодня изучаем книгу «Стук в дверь» брата нашего Роберта Виланда. Мы изучаем драгоценные вести, посланные Господом с небес для нас на это последнее время. А сейчас молитва. Наш милосердный Отец Небесный, мы благодарны Тебе за спасение во Христе Иисусе Господе нашим. Мы благодарны, что Ты собрал нас у ног нашего Господа и Спасителя Иисуса Христа, дабы исследовать Писание, так важное для христиан, живущих в последнее время. Боже праведный, Духом Святым пребывай среди нас, дабы правильно понимать те истины. Охраняй нас ангелами-хранителями и будь прославлен, наш вечный Бог, Отец, Сын и Святой Дух, во имя Иисуса Христа. Аминь. Аминь. Мы продолжаем читать книгу «Стук в дверь» брата нашего Роберта Виланда. И тема наша, она длинная очень, и она называется «Назначенные Богом лекарства золото». Сегодня мы повторим тот пройденный материал, который мы прошли. Постараюсь вкратце, и потом будем двигаться дальше. Апостол Иоанн, он особенным образом познал любовь Агапы. И вот он выделил такое уравнение, что Бог есть любовь. И кто не любит, то есть не имеет Агапа, тот не познал Бога. И также будем любить Бога, потому что Он прежде возлюбил нас. И Он особенным образом ощутил на себе Божью любовь, и он, мы знаем, был вестником любви. Но также мы знаем, что самообман, которому мы склонны, мы думаем, что мы любим, и можем думать, что если мы отдаем кому-то что-то, что у нас это и есть любовь, но это не есть подлинная агапа. Подлинная агапа, она не думает о том, что она отдает или что делает, она просто делает то, что должна была бы делать, потому что Господь сам делает через него. Но человеческое эго и неуверенность в будущем, все нехристианские религии проповедуют вот такую любовь, что акцентирована на эгоизме и в итоге не имеет уверенности в будущем. Но апостолы объясняли Евангелие именно указывая на Бога, а не на человека. И притом на Иисуса Христа, и притом распятого, как пишет апостол Павел, и в то, что Иисус умер за грехи наши. И результатом такой проповеди Евангелия, когда Бог ставится на первое место, сердца слушателей обращаются в истинной верой, облекаются в истинную веру, потому что истинная вера – это вера Христа. И сердечный отклик – это и есть подлинная черта веры, обретенная в новозаветном оправдании по вере. Это и есть весть третьего ангела, как пишет Вестница Господня. Агапа есть исполнение закона. То есть мы понимаем, что настоящая любовь Божья, она ведет к изменению сердца. И когда наша жизнь, она христоцентричная, то появляется у нас и послушание к Слову Божьему и к Его закону. И вот Алонсо Джонс говорит, если я буду стремиться, чтобы у меня было больше звезд в венце,
Это что, хороший мотив? Это неверный мотив. Ничто, кроме любви к Богу, не должно быть у нас. У нас должно быть только в том, чтобы прославился Христос. И он говорит, что только если даже я получу венец, я его возложу к ногам Иисуса. И потому что вся сила славы принадлежат только Ему, и вечная радость только Ему. И я увижу Его славу и буду тогда доволен. И также в нашем сердце должны быть только такие мысли. Смогу ли я добавить один луч славы к свету Его лица, один луч радости к Его челу, пронзенному шипами? Если смогу добавить хоть один отблеск радости к этому лицу, и тогда моя радость будет полной. Давайте же, чтобы мы были пленены только любовью ко Христу. И если наше сердце устремляется ко Христу, нас тогда не будут беспокоить никакие мысли о звездах в нашем венце. И радость наша будет полной, и спасение будет надежным только во Христе, когда мы движимы этой любовью, любовью Христа. И вот задолго до того, как истинная суббота была заменена воскресением, наш Господь обличил ангела Ефесской церкви: но имею против тебя то, что ты оставил первую любовь твою. Раньше мы истолковывали эти слова, первую любовь, в смысле наших собственных эмоциональных переживаний. Но наш Господь не говорит о сентиментализме. Так как сатана ненавидит новозаветное понятие о любви агапе, то он и разрушает эту любовь агапа, и первой целью его нападения стала эта древняя церковь, которой Иисус открыл свою любовь. Идеи язычества начали проникать в древнюю церковь. Первой было представление эгоцентрической любви эрос как альтернативе новозаветной любви агапа. И чтобы заменить подлинную христоцентрическую мотивацию эгоцентрической, и замена субботы воскресением также положила основание извращения истинного понятия любви. В католическом богословии через Августина, через его учение детерминизм, предопределение, первородный грех, пришло и смешение любви, и он попытался смешать, вернее, смешал даже любовь агапа, он назвал каритас. Это смешение любви агапа с любовью эрос. И это слово по-английски звучит милосердие, карити. И это все ввело в много путаницы в Библии, и в Библии короля Якова также, где пытались перевести слово агапа. И средневековое представление практически затмило Божью благодать, так как люди думали, что Божья любовь агапа, она смешанная вот это с эрос, и получилось каритас, что каритас это и есть Божья любовь. Лютер пытался разрушить этот синтез и вернуть любовь агапа, но после его смерти все его последователи вернулись к извращенному понятию. И не могли они отказаться от учения об естественном бессмертии души. И практически все церкви унаследовали эту путанную идею о любви вместе с соблюдением воскресного дня и естественным бессмертием души от средневекового католичества. И мы видим, что эта смесь о естественном бессмертии души и воскресного дня приводит людей к эгоцентричности, и они не могут уже познать настоящую любовь Божью, потому что это учение не ведет к новозаветной вере и не согласуется с очищением святилища. И Елена Уайт предостерегала об этой тонкой ошибке. И крайний спиритуализм – это ложная праведность по вере. Вот что она пишет. Служители популярных церквей не могут успешно сопротивляться спиритизму. Им нечем защитить свои стада от его зловещего влияния.
Большая часть горьких плодов спиритизма лежит на совести современных служителей церкви, ибо они попрали истину ногами своими и заменили ее баснями. Они пересказывают с кафедр проповедь о бессмертии души, которую сатана сказал Еве: «Нет, не умрете». И люди принимают эту ересь как библейскую истину, но она лежит в самом основании спиритизма. Два великих заблуждения – бессмертие души и святость воскресного дня – отдают людей во власть сатаны. В то время как бессмертие души закладывает основания для спиритизма, а воскресный закон сближает протестантов с Римом. Потому современный спиритизм больше и глубже научился подражать христианству и придает это его обольщениям еще большую силу. Сам сатана подстраивается под современные порядки и нравы. Он принимает вид ангела света. Протестанты, отбросив щит истины, также будут обмануты. Католики, протестанты, мирские люди все окажутся в плену мертвого благочестия. Простота истинного благочестия погребена под традицией. Учение о естественном бессмертии души – это такая ошибка, которой враг обманывает человека. Эта ошибка почти универсальна. Это одно из заблуждений, сфабрикованных в синагоге дьявольской, один из ядовитых глотков Вавилона. Это пишет Вестница Господня в книге Евангелия, страница 247. Но почему же истинная новозаветная любовь не может существовать рядом с этим ядовитым глотком Вавилона? Почему Вавилон не может увидеть креста, увидеть Агапа и испытать подлинную новозаветную любовь? Почему Вавилон не может возвещать истинное Евангелие? Идея об естественном бессмертии души говорит, что Христос, умерев на кресте, не принес безграничной жертвы. Он говорит, эта идея говорит, вернее, разбойнику: сегодня мы получим великую награду, и этим вводится в заблуждение. И также жертва Христа умаляется. И говоря, что Иисус на самом деле не умрет, что его жертва была только телесной агонией, и что он имел только человеческий позор, и то, и другое было временно. Моисей принес даже большую жертву ради Израиля, готовый, чтобы его вычеркнули из книги жизни, его имя. Но Иисуса жертва была не такая большая. И самоотверженная природа любви Агапа устраняется. Через это учение бессмертия души эгоцентрический интерес ведет к надежде на воздаяние, тщательно смешанное с любовью Христовой. Фактически идет прикрытие любовью Христа, на самом деле основание неправильное, хотя мы знаем, что жертва Христа была поистине бесконечной и вечной. Умерло не только его человеческое тело, он сам умер тем, что равносильно второй смерти, смерти без надежды воскресения. Иисус сам, будучи бесконечным Сыном Божьим, такая жертва есть мера бесконечной любви, превосходящая меру нашего разумения. Его действительно поддерживала светлая уверенность в благосклонности Отца до того мига, когда Голгофа облеклась тьмой. Его охватил ужас великого мрака, когда он скричал: Боже мой, зачем ты оставил меня?» Лицо Отца было полностью скрыто. На Иисуса давил полный груз нашей вины. Тогда Иисус потерял видение воскресения и грядущего воздаяния. Спаситель не мог видеть сквозь двери гробницы. Надежда не говорила ему о том, что он выйдет из гроба победителем или что Отец примет его жертву. Иисус боялся, что грех настолько отвратителен для Бога, что их разделение будет вечным. Христос чувствовал ту боль, которую ощутит грешник, когда милосердие больше не будет молить за грешный род. Это «Желание веков», страница 753. Безмерность Христовой любви затмевается языческо-папским учением о естественном бессмертии души. Никакая церковь, которая придерживается этого учения, они не могут адекватно
оценить крест и проповедовать его с должной силой. Ложное учение делает невозможным, чтобы любовь Агапа поистине пленила нас, потому что там ее нет просто-напросто. Извращается любовь Агапа, извращается и вера, и неизбежным становится то, что праведность Христа будет лишена своего истинного измерения. Из этого не может получиться ничего, кроме неповиновения закону, продолжающихся согрешений, эгоцентричности и теплости, причем все это будет замаскировано под праведность по вере. Мы знаем, что Господь обличил Ладикию именно в том, что она теплая. А почему теплая? Так как любовь Агапа, вера Иисуса и праведность Христа, они не возымели той оценки, которую должны были бы оценить Божий народ. Зайтуна. Заканчиваю. Дальше. Вот это ложное учение создает недоумение и множество проблем. И вот это, несколько выдержек. Первое, что отец на самом деле не отдал своего сына, а только дал его на время. Второе, что любовь Христа была обусловлена эгоистичным предвкушением награды. Третье, Иисус будто бы не принес никакой реальной жертвы, больше, чем та, которая приходилось приносить мученикам. Четвертое, что Иисус не умер на самом деле, а сразу же вступил в состояние сознательного существования в раю. И дальше, пятое, что любовь, обитавшая в сердце Христа, как это было синтезом Агапы и Эроса, идентичным августиновской каритас. И таким образом, вывод, крест лишается своей подлинной славы, а новозаветная любовь аннулируется. Поэтому и вера автоматически лишается своего подлинного содержания и становится мертвой, о чем нас предостерегает Иаков. Она не может привести к подлинному послушанию. Страх или забота о личной безопасности остается преобладающим мотивом человеческой души. Крест не может явить свою подлинную силу, потому что его окутывает таинственная путаница. Потому неудивительно, что Христос был обеспокоен началом этого процесса в Древней Церкви, который привел к великому отступлению, когда он сказал Ефесской церкви: «Ты оставил свою первую любовь Агапа». Вот о какой любви Агапа Иисус предупреждал, а не о личных наших эмоциональных переживаниях. Вот это был прошлый наш урок. А теперь переходим к новому, продолжаем читать. Может, кто-то еще хочет дополнить? Сестричка Людмила, ты что-то хотела сказать? Ой, это случайно. Тогда начинаем новый урок. Пока евангелическое христианство не увидит и не примет истины о природе человека в свете Христа, оно будет совершенно и не способно принять крест истинного соблюдения субботы или другие пробные камни истины вести третьего ангела. Мы видим, что пока они основываются на этих ложных учениях, заблуждениях, бессмертия души и воскресного дня, что они никогда не смогут понять истину именно о природе человека во свете Христа. И они не способны принять и субботу, и другие камни истины. Мы знаем, что популярные служители, это в скобках написано, в лапках, всегда так искренне, так серьезно и так преданы Богу. Но вместе с этим они не имеют правильного понимания широты, долготы, глубины и высоты, превосходящей разумение Агапы Христовой. Ефесянам 3 глава, с 18 по 19 стихи. Их ложные учения скрывают от них истинную любовь. Их понятие о христианской любви намного ближе к католическому представлению, чем к любви новозаветной. В своих высочайших формах оно не может избавиться от эгоцентрического лейтмотива. Все это можно легко заметить. Так вот, решающий вопрос стоит так. Является ли представление адвентистов седьмого дня о любви в основе своей таким же, что и у популярных церквей? Более конкретно, является ли их понятие о праведности по вере
тем же, что есть у популярных церквей вследствие их веры в естественное бессмертие души. Согласно истинному свидетелю из Откровения 3 главы, у ангела Ладикийской церкви есть в этом отношении проблема, но он честно и искренне не знает о своем подлинном состоянии. Недостаточно ли далеко повернуты стрелки часов, чтобы мы посмотрели на прошлое объективно? Если бы ангел церкви не был беден в отношении подлинной новозаветной веры и любви, как бы он мог раз за разом заимствовать праведность по вере у тех самых популярных церквей, которые придерживаются ядовитых глотков Вавилона? Мы можем взглянуть только на несколько ярких примеров. Полностью об этом пока нельзя рассказать. Вот такой абзац. Есть у кого что дополнить или прокомментировать, или вопросы какие по этой сегодняшней теме, что мы начали читать? Здесь очень важно для нас, как адвентистов, для нашей церкви, он говорит, что к руководству, да, говорит, если бы ангел церкви, то есть наше руководство, не был беден, ну, мы понимаем, в каком плане беден, в отношении подлинной заветной веры и любви, как бы он мог раз за разом заимствовать праведность по вере у тех самых популярных. То есть в чем проблема? Проблема ангела церкви или ладикийцев в том, что они бедны. Но они думают, что они не бедны. Но они бедны. И они где-то это чувствуют. Так как они не имеют праведности Христа, им нужна праведность. Да? Нужно же это чем-то заполнить. И вместо того, чтобы идти ко Христу и учиться у ног Его, принимая Его праведность, изучая стихи вестников, книги вестников, извините, и принять вот эту самую драгоценную весть, потому что Бог знает проблему нашу, и Он поэтому и дал драгоценную весть, что они делают? Они идут к вот этим протестантским церквям, которые в заблуждении, и заблуждения мы с вами выше прочитали, да, и вот Зайтуна нам объяснила, в каком они заблуждении. И оттуда черпают это вино, то есть они пьют у них ядовитое вино вместо того, чтобы обернуться ко Христу и принять Его праведность. То есть вот где мы сейчас находимся фактически, вот в каком состоянии находится ангел церкви. Спасибо. Ну, мы недавно общались с одним из служителей, который явно и открыто расхваливал состояние АСД на сегодняшний день, что там все хорошо, все нормально, все прекрасно, и что он действительно вроде бы проповедует праведность, но на самом деле его праведность далека от этой праведности, которая есть истинно Бог открыл через этих братьев наших. А в этом и проблема, потому что, видите, они говорят, они же что говорят? У нас все есть, весть принята, праведность провозглашается, мы несем весть, мы на правильном пути. Вот она, вот она слепота. Вот она, когда Господь говорит, ты думаешь, на самом деле ты беден, у тебя нет ничего, ты вообще нищий, слеп и вообще жалок. А они говорят, у нас все нормально. Вот удалось сатане увести на ложный путь. И поэтому вот для того, чтобы... Поэтому вот это идет соединение с другими церквями евангелическими, с протестантами. Почему? А потому что не приняли истину во Христе, не приняли Его праведность, не утвердились. И поэтому надо что-то, надо какую-то поддержку. Это точно так же, как мы читали отступление церкви после смерти апостолов, да, как она потихоньку отступала. Не было вот этого чистого благочестия, и им приходилось идти, ну, как бы, и в связи с, как мы читали, связь с государственными деятелями, да, чтобы пополнить силу вот эту вот.
Вот проблема здесь та же самая проблема, фактически. Спасибо, извините. Вот я вспомнила такую ситуацию, когда мы были в некотором городе с мужем моим, и стояла палатка в воскресный день на базаре, и там сестричка наша, старшая диакониса этой церкви адвентистской, стояла с литературой. Но литература была такая, книг такие не было, духа пророчества, то здоровье, то газеты, то еще какие-то брошюрки. И вот один мужчина подошел и спрашивает: вы кто, пятидесятники? Она говорит: нет. Баптисты? Нет. Православные? Нет. А потом она говорит: а мы все вместе. Вы знаете, буквально через год, полгода ее не стало, она умерла. И вот человек в годах, уже сколько лет в церкви, и вот так попасться на эту ловушку, конечно, мы с Юрой это услышали, нам было печально, то, что она так говорила. Читаем дальше. Полностью об этом пока нельзя рассказать. И тут это разбирается. Первый пункт. Из-за недооценки вести 1888 года, еще в 90-х годах XIX века была тенденция смешивать христианскую тайну счастливой жизни квакерской писательницы Ханной Уайтол Смит с истинной праведностью по вере. Это бюллетень Генеральной конференции 1893 года, страница 358-359. Смит заимствовала свои идеи у Фенелона, католического мистика при дворе Людовика XIV, тратившего свои жизненные силы в попытках обратить протестантов в римскую веру. Это «Великая борьба», страница 272. До сих пор идеи Смит, а значит и Фенелона, подаются многими как подлинная праведность по вере. Это естественный результат искреннего неведения о настоящем контрасте между католическим и новозаветными понятиями о вере. На протяжении десятков лет было несколько ярких примеров такой путаницы относительно католических концепций благочестия и внутренней жизни. Это в кавычках. Считается популярным и признаком утонченности тепло отзываться об учениях Паскаля и Фенелона. И в самом деле в их трудах есть сверкающие драгоценные камни философской красоты. Изучение фенеловского самоотречения поощрялось как практически той же концепции, что изложено в трудах Елены Уайт, из-за неведения о значении агапа. Там, как кажется, есть очаровывающее тепло духовного рвения. Неудивительно, что многие молодые люди невинно запутались и были введены в заблуждение. Это смешение истинного и ложного является в сущности тем же процессом, что привел к смешению у Августина агапа и эллинистической любви, лежащему в основе средневекового католичества. Вы видите, как тонко сатана все это делает, смешивает. И я не знаю, нужен, наверное, такой незаурядный ум, такой дух проницательности и ведения, чтобы Господь давал нам все это видеть, где истина и где заблуждение. И постоянно нам просить вот этого духа проницательности и ведения. Без этого мы просто сами также попадем в эти ловушки. И вот благодарение Богу, что через эти драгоценные вести Бог дает нам распознавать, где истина и где заблуждение. Проблемой было и остается отсутствие понимания. Как могла существовать такая путаница, если бы было ясное понимание той вести, которую Господь дал своему народу в 1888 году? Ошибкой будет полагать, что ложные понятия ощущаются при их смешении с цитатами из Духа пророчества, как будто мышьяк можно обезвредить, смешав его с мукой. Видите, насколько до чего дошло, что смешав заблуждение с истиной, что это заблуждение станет истиной. Но ведь это невозможно. Кто-то, может, желает дополнить, комментировать, может, есть вопросы. Вы не стесняйтесь. В те же 90-е годы 19 столетия
была тенденция смешивать римские концепции о праведности по вере с вестью 1888 года. Это также было вызвано недооценкой вести, которую нам послал Господь. Таким образом, неопределенность относительной вести 1888 года подготовила почву для ряда паломничеств адвентистов седьмого дня к неадвентистским богословам за помощью в понимании и провозглашении праведности по вере. Смотрите, до чего дошло. Бог дает нам истину, готовую пищу, бери и глотай. Так нет же, наши служителя идут не туда, куда надо. Вот сейчас особенно, находясь в этих коммунистических движениях, тем более они пьют это вино Вавилона полными чашами. Вот оно, итог отвержения. То есть они отвергли весть Богом посланную, весть любви, весть, которая была необходима народу Божьему, и драгоценная весть, как мы знаем. Они ее отвергли, да, то есть ту весть, которую Бог дал, они сказали, нам это не нужно, а сами пошли к неадвентистским проповедникам, чтобы они их учили праведности по вере. Понимаете, какая глупость и какая, извините меня, просто вот тупость. У вас есть эти драгоценные камни, которые с небес послали вам. Откройте, изучайте. Это вы должны учить. Это движение было создано для того, чтобы провозглашать Евангелие по всему миру, каждому колену, и языку, и народу. Они отказываются от Божьего, и они идут за вот этим смешением, где смешан как бы примесь мышьяка. И учатся, и радуются, и встречаются. И я знаю, и пастора говорят, ой, у нас совместные служения, и они нас учат. Они учатся, наши пастора учатся у протестантских проповедников. Протестанты делятся опытами, как надо в церкви вести дела, как надо проповедовать. Понимаете? Получается, что нет мази, Бальзама. Бальзама. Да. Спасибо. Да. И вот я тоже не понимала, и не принимала, когда наши проповедники нас посылают слушать проповеди баптистов, пятидесятников или еще кого-то. Это мне вообще было что-то нонсенс. Читаем дальше. Некоторые братья со времени встречи в Миннеаполисе, как я сам слышал, пишет наш брат Джонс, говорят аминь на такие заявления в проповеди. Милан, Нет, это он приводит выдержку Джонса. Выдержка Джонса. Некоторые братья со времени встречи в Миннеаполисе, как я сам слышал, говорят аминь на такие заявления в проповеди, которые были совершенно языческими и не знали этого, думая, что речь идет о праведности Христовой. Некоторые из тех, кто открыто стоял в то время против этого и с поднятой рукой против этого голосовал, с того времени, как я слышал сам, говорят аминь на высказывания, настолько открыто и решительно католические, как будто они исходили от самой католической церкви. Это бюллетень Генеральной конференции, 1893 год, Алонсо Джонс, страница 244. Смотрите, что творили адвентисты, да? Явно информация была языческая, и как будто все эта информация исходила с самой католической церкви, они поднимали руки, говорили аминь, и все это принимали. То есть не знали и не думали, фактически. Чтобы вы могли увидеть обе эти вещи, истину об оправдании верой и ее подделку, бок о бок я прочитаю, что говорится в ней, то есть католической книге, а потом, что говорит Бог в пути ко Христу. Я хочу, чтобы вы увидели, что представляет собой католическое представление об оправдании верой, потому что мне приходилось встречать его среди людей,
называющих себя адвентистами седьмого дня в течение всех последних 4 лет. То же самое, те же самые выражения, что имеются в этой католической книге по вопросу о том, что такое праведность, оправдание верой и как его получить, есть именно то, что мне объясняли как оправдание верой люди, называющие себя адвентистами седьмого дня. То есть католическое учение оправдания веры наши адвентисты принимали на ура. Я хочу узнать, как мы с вами можем нести весть людям мира, предупреждая их об опасности поклонения зверю, когда мы в своем исповедании придерживаемся учений зверя. Пора бы адвентистам седьмого дня понять это. Это там же бюллетень Генеральной конференции, страницы 261 и 262, и также 265-266. Сегодня многие искренне верят, что Господь оказал честь церквям, соблюдающим воскресный день и верящим в естественное бессмертие души, удостоив их того же света, это взято в кавычки, о праведности по вере, который Он, то есть Бог, дал в 1888 году нам. Сегодня согласно этому представлению, те, кто придерживается этих двух великих заблуждений, этих ядовитых глотков Вавилона, понимают и возвещают миру истинное и тоже в кавычках взятое вечное Евангелие. Это путанное убеждение на деле наносит удар в само сердце существования адвентистов седьмого дня, ставя под вопрос уникальность вечного Евангелия, поскольку Господь верил истинное представление о праведности по вере нам. Есть у кого что сказать? Господи, благодарна Тебе, что Ты нам все это открываешь. Ведь мы тоже когда-то не знали всего этого, если бы Бог нас не привел к этим вестям. Тогда читаю дальше. Другие, не разделяющие нашей веры, примерно в то же время, то есть 1888 год, чувствовали побуждение заново изучить ту же истину о праведности по вере, что исторически верно, поскольку отмечается и в других местах. Это из книги «Судьбоносное движение», страница 255. Мы не очень хорошо знаем об этих параллельных духовных движениях, об организациях за рамками адвентистского движения, поднимавших те же темы и расставлявших те же акценты, которые возникли примерно в то же время. Импульс явно поступил из того же источника, и со временем, и во временном отношении центром вести о праведности по вере был 1888 год. Например, знаменитые Кесвикские конференции, Нортфилдские библейские конференции, основанные Дуайтом Муди. Такие люди, как Мари, Симпсон, Майер, Макнил, Муди, Уо, МакКонки, Скроуги, Хаудин, Смит, Маккензи, Макинтош, Брукс, Диксон, Кайл, Морган, Нитхем, А.Т., Пирсон, Сейс, Томас, Уэс и десяток других, все они подчеркивали в 1888 году, в общем, то же самое. Несчетное число людей было знакомо с их трудами и получило через них благословение. И среди них есть множество наших людей. Там же выделено, там же в этой же книге, бюллетень Генеральной конференции, страница 319-321. Будет справедливым признать, что автор видел наличие ограничений в этих неадвентистских концепциях, но это только еще более остро указывает на реальную проблему. Многие в течение этих долгих десятилетий не понимали, что было две совершенно отдельных и противоположных школ праведности по вере, одна из которых имеет своими источниками Христа и его апостолов, а другая – великое отпадение, подводящее после 1844 года к своим последовательным заключительным этапам в процессе падения Вавилона. Эти две школы
придерживаются противоположных взглядов на новозаветную любовь и веру. Вместо этого мы полагаем, что популярные служители, взятые в кавычки, автоматически понимают истинное Евангелие. Они просто не идут достаточно далеко. Видите, насколько мы недальновидны, думающие, что те, которые пьют вино Вавилона, и думают, что они автоматически понимают истинное Евангелие. Когда все эти вести, то, что они несут, и что Бог нам дал, весть о праведности по вере и новозаветную любовь, это совершенно противоположные взгляды. Вот я прочитала первый пункт, вот, такой длинненький. Есть что дополнить? Если нет, тогда идем дальше. Понятно все? Зайтуна, давайте будем здесь заканчивать, потому что время. Да. Время, и мы еще, наверное, в следующий раз, когда встретимся, еще повторим. Да? Повторение надо обязательно, потому что вот тут сейчас идут такие важные моменты для нас, где мы постоянно топтались, заблуждались, не понимали. И то, что, смотрите, когда католицизм, вот одна сестричка сказала, говорит, я прослушала Папу Римского, его трехангельскую весть, проповедь. Я думала, проповедует, если, говорит, не знала, что это Папа Римский, я думала, что это проповедует адвентист. Но на самом деле там, если даже слова употребляются праведность по вере, или же суббота, хотя у них ложная суббота, воскресенье считают субботой, то можно действительно запутаться и понять так, будто бы он говорит правду. А на самом деле все это ширма, все это прикрыто. Они говорят ложь под видом правды. Спасибо. Ну что, тогда помолимся. Да. Такая тишина. О, любящий наш Отец Небесный, Владыка неба и земли, наш Бог, наш Творец, наш Господь, как мы благодарны Тебе безмерно за Твой чудный план спасения, за Иисуса Христа, за Твою любовь Агапа, явленную нам в Иисусе Христе, ибо Ты и есть весь любовь, Господи. Мы так благодарны Тебе, что Ты нас привлекаешь к себе Своей любовью. Мы так благодарны за эти драгоценные истины, которые мы имеем. Благодарны, что Ты нам открываешь глаза наши, просвещаешь всякую тьму нашу. Мы благодарны Тебе, Господь, что мы не оставлены Тобою. И Ты дал сердца наши жажду и желание слышать голос Твой. И мы благодарим Тебя, Отче, что Ты Духом Твоим Святым ведешь нас. И сегодня мы узнали, снова глубже познали о том, как католичество и сатана через католическую церковь внедряет учение о праведности, ложной праведности Христа, через учение о бессмертии души и также принятие воскресного дня, и также о том, что те церкви, которые отступили от истины и которые принимают это ложное учение сатаны, они не могут понять истинную праведность Христа и не могут понять истинную любовь Агапа. Мы благодарны, Боже, что Ты даруешь нам видеть эти различия, противоположные различия, что они никак не могут быть соединены друг с другом. Любовь Агапа и Эрос. И никакой каритас не может быть, Господи, относительно Тебя. У Тебя только Агапа. Любовь жертвующая, любовь жертвенная, любовь, которая не ставит никаких условий, любовь, которая постоянно сама жертвует. И мы благодарим Тебя за это. Благослови народ Твой по всему лицу земли. Благослови свою церковь, Господи, народ Божий. Даруй каждому человеку обратиться к Тебе в истине и праведности Твоей, чтобы поклонение наше было только по истине Твоей. Господи, мы не знаем, как достучаться к сердцам народа Твоего. Народ дремлет, народ спит, народ ожесточен и не желает принимать эти истины глубокие, которые Ты нам открываешь. Тем более они смотрят в рот человеку, они принимают человека. И эти люди, поставленные питать народ Твой, они на самом деле ведут их к испорченным пажитям. Печально, Боже, печаль изливается в сердца наши, когда мы видим
что видные проповедники, они несут ложь и заблуждение, эту католическую ересь, и многие попали в эти сети сатаны. Господи Боже, Ты приготовь нас, чтобы мы были Твоим сосудом для возвещения трехангельской вести прежде всего Твоему народу, нам, Господи, Твоей церкви, потому что Иисус сказал сам также: «Я прежде пришел спасти овец стада Израилева», потому что прежде всего народ Божий, он заблуждался очень сильно. И мы заблуждаемся, Господь. Мы осознаем и признаем, Боже, эти заблуждения. Мы признаем, что мы немощи, мы слабые, мы ноги, мы слепые, мы не имеем ничего, Господи, кроме Тебя. Ты наше богатство, Ты наше счастье, Ты наша радость. И мы с радостью принимаем веру Твою, Твои белые одежды, Твою мазь драгоценную, которую Ты нам даровал. И мы благодарны, что Ты открываешь нам истинное состояние. Даруй же нашим служителям увидеть себя, каковы они есть во свете Твоего лица, увидеть народу Твоему и увидеть себя так же, каковы они и где они находятся на сегодняшний день. Даруй нам всем дух покаяния, дух осознания своей немощности и слабости, и объедини нас с собой друг с другом. И также, Господи, благослови все те группы в интернет-просторах, благослови тех проповедников истины, которые сегодня проповедуют весть о праведности Твоей. Соедини нас единым Духом Твоим Святым, чтобы мы были единомысленны, чтобы мы были действительно Божьей семьей, чтобы между нами не было никаких разногласий. Приготовь нас к встрече с Тобою, как народ Твой, 144 тысячи, как единый монолит, будет встречать Тебя, Господи, живыми, и в их сердцах и на их челах будет написано имя Отца нашего Небесного. Даруй же, чтобы и на наших челах, и на наших сердцах было написано Твое имя, и чтобы Твое имя было прославлено через нас, чтобы мы уже жили не для себя, Господь, а жили Тобою и для Тебя, забывая о своих личных амбициях, личных интересах, о личной безопасности, о своих страхах, но думая и взирая только на Тебя. Будь прославлен и превознесен наш дивный, любящий, милосердный Бог, Отец, Сын и Дух Святой, ради пролитой крови Иисуса Христа. Аминь.